Вот, вентилятор запитан от блока питания принтера. Резистор стоит, двухваттный, слегка греется, поэтому пришлось его поставить после вентилятора, чтобы он его охлаждал. Розетку пришлось сделать. А вот компьютерный блок питания. Он выдает у нас сколько там вольт? 18 вольт. Поэтому нам пришлось лишь немножко понизить напряжение, отток точнее. Вот. Теперь мы этот вентилятор используем в погребе, для того, чтобы была циркуляция воздуха. Вот. Так что это и есть практическое применение вентилятора от компьютера. Это еще один кулер компьютерный, меньшего диаметра. Убирает конденсат с окна, чтобы не сырило здесь и влага не собиралась. Вот. У него нет никакого резистора ограничительного, он работает от обычного блока питания, точнее от зарядки мобильного телефона. Около 9 вольт, но для циркуляции воздуха это достаточно.